Здравствуйте, мои дорогие. Давайте посмотрим сегодня такую тему. Что идет, а вы не ждете? Да? Что вы не ожидаете, а что уже у вас на пороге, что уже стучится, возможно, в вашу дверь, да? И, ну, давайте посмотрим, что интересного входит в вашу жизнь. Так, ну, для кого-то у нас, ну вот... Если касается личных отношений, здесь наблюдается какая-то цикличность. Возможно, тут такой вот, ну, можно наступить на старые грабли, скажем так, да, поэтому обращайте на это внимание. Если вдруг кто-то нарисуется из прошлого, подумайте, хотите ли вы этого или не хотите. Для тех, кто у нас рабочий человек и бизнес, работа, все, что у вас вот есть для зарабатывания денег, здесь будет много работы. Здесь будет действительно возможность и подзаработать, извиняюсь, и приумножить как-то свое богатство, и одновременно также и, ну, набить руку, скажем так, да, то есть еще улучшить свое мастерство. Что еще у нас идет? А еще у нас идет поездка. Ну, во-первых, поездка может быть в какой-то другой город, да, намечается какая-то поездка, может, не намечается, вы не ждете, а она будет, да, идет какая-то поездка. Возможно, эта поездка будет по работе, какая-то командировка, чтобы вы как раз вот набили где-то руку, да, еще, улучшили свое мастерство. Для кого-то эта карта означает именно в рабочем плане продвижение какое-то, да, или в вашей финансовой сфере, да, будет какое-то продвижение, если был какой-то застой, мои хорошие, да, ну, колесница — это всегда очень хорошая карта, поэтому, да, посмотрите, у кого-то действительно был такой застой, да, и вы уже думали, что ничего двигаться уже не будет, что уже все, да, нет, оно вот как раз вы будете вот из этого состояния вылазить, и наконец-то начнет все это двигаться, да, но здесь одно но, посмотрите, здесь самое главное — вам выйти из ваших собственных ограничений. Посмотрите, у кого-то тут ручки связаны, глазки связаны, страх, идти не хотим, потом, вот не надо, потом, выходите, и у вас ситуация начнет проясняться, да, потому что, посмотрите, помощь идет, да, вам будут помогать, советом, деньгами, какой-то идеей, возможно, но помощь будет идти, да, поэтому не тащите все сами, распределяйте обязанности, да, здесь больше про работу, про деньги, про финансы, возможно. Распределяйте обязанности, и тогда с этой помощью, да, когда люди начнут вам помогать, так как вы свое будете отдавать, да, кому-то, вот тогда начнет только движение. Пока вы сами все тащите, вот как раз такое у вас и будет, да. По дьяволу это вот, знаете, это я хочу все сам, я хочу, это же я зарабатываю, это мне нужно, это я только сам должен или сама должна. Нет, здесь нужно просто принять решение и сказать, я распределю обязанности, я сделаю все правильно, и моя энергия будет тогда идти в нужное русло. Посмотрите, и тогда вам идет одни тузы, новый шанс и по работе, и по карьере, и по вашей ситуации вообще, да. Главное вовремя вот 10 убрать, и тогда один на одном сосредоточиться, не 10 дел сразу, сосредоточьтесь на одном, и у вас все будет отлично. Счастья вам!